Стук в передней подвеске. Отпущен болт. Вот этот вот. И вся проблема. В нашем случае была произведена замена болта, потому что подтянуть его не удалось. Все. Люфт убрался. Стук тоже. На развале говорили рейку под замену. А тут было все банально просто. Стук пропал. Но выработка там уже есть. Так что не забывайте подтягивать эти болты. Иначе удачи вам не видать. Либо вам придется прибегать к более кардинальным методам. Это разрезные. Вот такие. Потому что идет выработка и на валу, и в самой сошке этой. Всем спасибо за просмотр.